Чтобы понимали проходящие мимо люди, да, что здесь происходит сегодня на территории Российской Федерации, день России. Вот и сейчас городские власти вроде бы областные не решились, да, вот эти в консульство. Слава богу, они решили э, почтить, ну я не знаю, этот дипломат или кто там, ФСБшники, почтить их своим вниманием. Вот и люди, собственно говоря, на это реагируют, да. Позиция людей очень проста. Вы хотите туда идти, вот все четко написано. Вперед за полиза Путина. Идите в консульство. Чтобы просто вы понимали, что вы в сознании украинцев, харьковчан, вы же полизы, не больше. А для ребят из милиции. Пацаны, если у вас попадут яйца, да, я приношу извинения. В меня сегодня тоже там случайно попали. Это не от того, что вас хотят кидать. Повыше. У меня один очень простой вопрос. Милиция, чего вы реально боитесь? Вы что, не видите, что стоят адекватные люди? Это минимально, что мы можем сделать. Мы же не лезем туда. С этими молотого, да, с чем-то таки тяжелым. Это кидают яйца, зеленку. <свес>

Машина разбита. Э, вода у него зеленка, баллон, что там еще, я не знаю, много всего. И честно говоря, не знаю, охранник у него такой преданный. Зачем за своего хозяина так? Рабское мышление, как у Россиян, спасибо. Да, У нас у тебя прокладашки. Вот ты же все какого. Візувалася, бо зараз іностранці будуть виходити. Нам головне, нам голозаємо, головне не вдарити зараз рилом у вагнюху, показати, що перед иностранцями ми покажемо обличчя. Правильно, пацани? Зарплата 2000 гривень, да? але ми покажемо обличчя нормальне. Зараз всі міліцією, СБУ, всі напряглися. Все буде нормально. Давайте покажемо, що у нас все в п'єднає. І просиду запитання, просто вопрос, хто не розуміє по-українськи. Какого хрена? до сих пор не дали оружие и не вели миротворческий контингент на Донбасс. Простой вопрос. Вот и все. И все сейчас очень активно задвигались. И все очень активно звонят. И из Киева из Бушники звонят. И из Харькова. И милиция из Киева звонит. Это смешно. Ребята! Ребята! Это грифонные ребята. Дальше переводчик. Ребята, с палками. Давайте женщин бейте. Вперед! Ребята, вперед выполнять приказ. Ребята, отрабатывайте! Отрабатывайте! Давайте! Ребята, прыгайте, отрабатывайте. Они без палок мы видим. Да. Нет, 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 нет. У нас просто вопрос к улановцам. Где миротворческий контингент? Переводи. Где миротворческий контингент? Все

Бань, ба, бань, ба, бань, ба, Пацаны, бань, нельзя этого бань, делать, ба. поймите. Все очень просто. Мы объясняем словами, пусть жестко, но мы объясняем словами. Милицию трогать сейчас не надо, поймите. Царство, которое разделится само в себе, не устоит. Что мы, братья, козацько род